Пошел. Максик. Дайте Максику, что ты делаешь, Шила? Варк, да Варк, нахрена, блин, сказали же. Все, хорош. Максик, прыгай. Разгон возьми и прыгай. Не хотите? Да, блин, нахрена вы делаете? Давай, прыгай. Да, блин, говорят же. Мы только в азарт. Давай, давай, прыгай. Давай. Не бойся, мы тебя спасем, озеро рядом. Опа. И давай это назад, мимо, назад это давай. мимо, это мимо. О! Еще раз. Замечательно. Третий раз, давай. Замечательно. Шила, он лучше прыгает, чем ты. Волосы, волосы, осторожно, волосы. Шила, давай. Так меня снимай, с меня как-то с прыжка. Ты давай. Видео снимай. Поставим на YouTube. И поржем все вместе. Травой воняет. Мама, прыгай. Кто еще прыгает? Смешно, да. Кто еще, давайте. Сашка, ты сфоткала просто его как такового? Как что? Таковой, сфоткала его? Нет, я снимаю на видео. Фотка еще отдельный был. С тобой его или меня?